уже. Добрый день. А это сюжет рекомендован в детских дошкольных учреждениях. Камин двухсторонний. Не знаю, может такой где-то еще и есть, но, по крайней мере, у меня вот такой получился. А печка с той стороны, но там темно и не видно. Пойдем, может быть и получится на самом деле. Не знаю, я вот, например, вижу, но будет ли видно тем? Ну, будет видно, не будет, не знаю. Печь как печь, на летнюю, полностью все каналы. Тут сушка, грибы, ягоды. Вот. В принципе, все, там дровишки. И можно завязывать, а то уже качушка-то стесалась. Пока-пока.